Здравствуй, дорогой зритель! Сегодня мы представляем твоему вниманию видео о процессе выполнения внутренних отделочных работ в существующем одноэтажном строении. Размер строения 4,2 на 6,2 метра. Произвели монтаж электропроводки. Выполнили оконный проем и установили окно ПВХ. На окно и дверь установили деревянные наличники, откосы обшили строганной доской. Произвели ревизию крыши и утеплили ее. На внутренние стены и фронтоны произвели монтаж имитации бруса. Пол застилали строганной шпунтованной доской. В чердачном помещении произвели оборудование лежака над комнатой. На горизонтальные и вертикальные углы смонтировали деревянный плинтус. Производили монтаж теплоизоляционной плиты и установили печь-камин с прямым дымоходом через кровлю. В большой комнате существующей бани мы произвели демонтаж внутренней отделки. Демонтировали стены, пол, утеплитель, потолочные балки, кровельное покрытие и обрешетки. Лаги пола выполняли из обрезной доски 50 на 150 мм. Утеплили крышу, между стропил заложили утеплитель толщиной 200 мм. Утеплитель проложили с двух сторон парогидроизоляционной пленкой. Также утепляли пол и стены. Между лагами пола произвели монтаж фундаментного основания под печь из песко-цементных блоков на цементной стяжке. Под основание заливали плиту с арматурной сеткой. На стену у печи произвели монтаж плиты минерит на плавающем каркасе. Под плиту монтировали дополнительную теплоизоляционную плиту. На подготовленное основание под печь и на защитный экран смонтировали плитку. Произвели монтаж печи камина. Для подъема на лежак смонтировали прямую вертикальную лестницу. На открытые части проема установили ограждение. На пол смонтировали горизонтальный плинтус. На внутренние стены и фронтоны произвели монтаж имитации бруса. Установили прямой дымоход с проходом через кровлю. Доверьтесь профессионалам на пути к своей мечте. Мы ждем вас с заявкой. Подписывайтесь на наш YouTube канал и страницу в социальных сетях, а мы с вами увидимся в следующем видео.